Прежде чем попасть на ярмарку, мясная продукция, уже имеющая все необходимые сопроводительные документы, проходит заключительную комплексную проверку в лаборатории ветсанэкспертизы. Свинина, например, на трихинеллез исследуется. Это тяжелое заболевание, которым могут люди заразиться, даже со смертельным исходом. Это рыба омуль, например, проходит исследование на дефилобатриоз, это гельминтозы. Проверяется молоко на бактериальное загрязнение. На вновь открывшуюся ярмарку мясо привозят владельцы частных фермерских хозяйств, причем со всего региона. Галина Буинова, продавец из БНД, шутит, что еще утром ее продукция мычала и хрюкала, а к обеду парное мясо уже на прилавке. Проверка в лаборатории гарантирует его отличное качество, поэтому специалисты советуют приобретать всю продукцию животноводства на вот таких ярмарках и рынках и не покупать мясо с машин и уличных лотков. Мясо ароматное, вкусное, мы живем вообще в Байнайском районе, это экологически чистый район. свинина вот кормленная хлебом, в общем-то. И вы знаете, вот это импортная свинина, сейчас весь Иркутск, весь Ангарск завален вот этой импортной свининой. А это же свинина даже рядом не стоит с нашей деревенской. При покупке продавцы советуют делать выбор правильно. На открывшейся ярмарке вся продукция охлажденная, которая намного полезнее и вкуснее замороженной. Свежее мясо должно быть розовым. Если нажать на него пальцем, брать, говорят, лучше тот, который наиболее упругий и не липнет к рукам. Ольга Дерибера, Дмитрий Новопашин, местное время.